Жарко. Я еще, конечно, иду быстро, как сегодня вышла, пошла быстрым шагом, как кардио. Блин, мне аж фигово стало, я аж села. Закружилась голова, потому что я поела только завтраки эти, блин, шоколадные, готовые. И все, и пошла, погнала, и меня как мое низкое давление такое: подожди-ка, девочка, присядь. Что-то ты разогналась, и я, реально присела. Что-то я пошла, а тут не пройти ни хера. Ну ладно, по дороге пойду. Что мне, господи, где я не ходила по дороге? Я в Корее по дороге только и ходила. Наставить всякого говна на этот милиписический тротуар. Ну что это, тротуар, что ли? Не может, только его залили, я не знаю, тут стройка. Поэтому нифига не понятно. Мне кажется, я пропустила поворот, нужно мне идти, сейчас будет налево, на 30-ю улицу. Что-то вообще как-то я в жопе где-то нахожусь. Мира. Но зато никого нет. Отлично. Без людей тоже хорошо, знаете. Прекрасно просто.